Против Украины воюют немецкие холодильники. Журнал «Фокус» разродился статьей о теневых поставках в Россию так называемых товаров двойного назначения, запчасти которых можно использовать для создания оружия. Такие компоненты есть и в немецких холодильниках, считает эксперт по дронам из Боннского университета Франк Умбах. Они не всегда производятся в Германии, но они попадают в вооруженные силы Путина при содействии Германии. По его словам, в начале войны особенно большое количество немецких холодильников было заказано в Казахстане, а затем передано России.